вас за то, что вы присоединились к нашей презентации. Сегодня мы поговорим с вами об образовании в Канаде, о высшем образовании, о том, как можно поступить, сколько это стоит, ну и вообще, как отличается образование канадское от российского. В конце презентации у вас будет возможность задать вопросы, я с удовольствием на них отвечу. Начинаем. Очень многие спрашивают меня, почему я выбрала именно Канаду. Ответ прост. Канада известна как страна комфортная и благоприятная для жизни. Согласно ежегодной статистике ООН, Канада стабильно занимает лидирующее положение в мире в списке стран, считающихся лучшими по таким критериям, как уровень жизни, экология, уровень образования, уровень преступности, уровень преступности очень низкий, здравоохранение и другие критерии. В этом году Торонто занял первую позицию в списке лучших городов мира. Здесь у нас эта информация была от журнала The Economist, известный экономический журнал. Вот. И вот мы видим, North America, Торонто стоит на первом месте как самый безопасный город Северной Америки. Ну, вообще такие города, как Торонто, Ванкувер, Монреаль, мы еще их называем MTV, всегда имели хорошую репутацию у студентов. Не зря в Канаде процент женского населения гораздо больше, чем мужского, именно в плане иностранных студентов. Потому что уровень безопасности высокий. Торонто является многонациональным городом. Где-то 50% города, населения Торонто составляют иммигранты. Но вообще стабильность фондовых рынков, бесплатное здравоохранение, возможности для трудоустройства всегда привлекали иммигрантов со всех уголков планеты. Но Канада ведет такой баланс. Канада очень внимательно отбирает таких иммигрантов, которые хотят переехать и остаться в Канаде. И, конечно же, Канада приветствует тех иммигрантов, которые получают образование в Канаде, изучают язык и, соответственно, потом уже остаются. И вам проще обустроиться и устроиться и влиться в канадское общество. И, соответственно, отбор идет уже, скажем так, по определенным критериям. Канадское образование признано во всем мире. Канадские учебные степени, дипломы высоко ценятся в мировой научной среде по всему миру. Окончив образование в Канаде, вы можете учиться и в США, и в Новой Зеландии, и в Австралии. Очень многие мои друзья, канадцы, окончив обучение в Торонто, уезжают в США, в Нью-Йорк, потому что где-то находят лучше перспективы для трудоустройства, ну или просто там больше преимуществ именно по заработку, скажем так. Смотрите, в Канаде вузы и колледжи все являются государственными. Программы все проходят аккредитацию, и все программы также являются государственными. То есть качество образования осуществляет само государство. Поэтому за него... Ваша школа государственная? Наша языковая школа является частная, но я говорю о колледжах и вузах. То есть вузы и колледжи это государственные учреждения в Канаде. Если говорить об образовании, то колледж и вуз в Канаде это высшее образование. Если у нас колледж приравнивается к, грубо говоря, к ПТУ, грубо говоря, среднее, да, среднее, то в Канаде колледж это высшее образование. Сейчас многие студенты, которые ищут именно иммиграцию в Канаду, очень многие едут в эту провинцию, в Манитобу. Потому что в Манитобе сейчас одна, скажем так, одна из быстрых миграционных программ, вам буквально нужно год отучиться, 6 месяцев отработать в любой сфере, и вы уже можете эмигрировать в Канаду. И, в принципе, по деньгам это не так и дорого получается. Но я тут тоже чуть попозже расскажу. Вот. В Онтарио чаще всего едут на гостиничный туризм учиться, в Альберту, Бритиш Колумбию, есть нефть, а сюда едут учиться на IT. Какие же требования для поступления в вузы? Могу узнать, здесь, ребята, есть кто уже окончил университет? Университет вот там, да? Да. Техникум тут, который. Техникум кто окончил здесь? Так. Кто еще учится в университете? Учится. Отлично. Хорошо. Ну смотрите, значит, для вас какие требования? Так как если вы еще учитесь в вузе, для тех, кто еще учится, какие для вас перспективы?
Но прежде всего канадские вузы, они могут принять вас и без окончания. То есть вы, в принципе, можете трансфер перевести в канадский вуз. Что нужно? От вас просто нужен будет первый-второй курс. Скажите, пока вот вы сказали о трансфере, перевестись из нашего учебного заведения в канадский вуз, кто-то будет помогать со стороны вот вашей школы? Да, тоже конечно, да. И это оформлять вот эти Поскольку, документы? да, у нас в нашей школе есть соглашение с вузовыми партнерами, да. У меня были такие студенты, которые переводились. Но чаще всего ребята здесь заканчивают вуз, и затем уже после окончания приезжают к нам в университет либо в колледж на программу. Вот. До поступления, закончить 10 класс и захотели... Если после школы, то еще Да. проще. После школы нужен просто аттестат о законченном среднем образовании, также нужен вкладыш за 10-11 класс на английский язык переведенный. Вот. И уже с этими документами вы можете подаваться на любую программу вуза, либо в колледж. Мы, опять же, мы можем помогать. Но опять же, вы... пройтись надо вас, там. Вы Да, как да, буферная да. зона между колледжем и... Да, вот. Да, да. Но опять же, поскольку вы являетесь иностранным студентом, а для того, чтобы поступить в колледж или вуз в Канаде, вам нужно предоставить сертификат IELTS или TOEFL. Вы слышали об этом? Знаете, какой сертификат? Английского языка, да? Да, то есть это TOEFL и IELTS, международные сертификаты, которые дают все иностранные студенты, которые поступают в иностранные вузы. Но их можно не сдавать, потому что у нашей школы есть специальное соглашение с более 30 вузами в Канаде. И многие ребята, они приезжают к нам просто на языковую академическую программу, 3 месяца обучаются, поступают с января. Без сертификата этого либо в IELTS. колледж. Да. Я хочу вас поздравить со званием чемпиона мира 2016 года по армлифтингу и вручить вам грамоту почетную от культурного центра Народа Востока.